Настоящий царь-колокол установили в церкви деревни Озера. Его вес 700 килограммов. Это один из самых крупных колоколов во всей Гродненской епархии. Отлит гигант на заводе в Каменске-Уральском. В воскресенье его осветил епископ Гродненский Волковыский Артемий. Затем колокол водрузили на колокольню. Каменная церковь в честь Святого Духа в деревне Озера построена в 1866 году на месте деревянного храма. По архивным документам церковные колокола вывезли в 20-е годы прошлого века. Примечательно, что самый большой из них весил примерно столько же, сколько и новый колокол.